10 декабря в Москве на форум выставки «Россия» прошли Дни Чеченской Республики. Кстати говоря, данная выставка продолжается и по сей день. И завершится она только 12 апреля 2024 года. А начал форум свою работу 4 ноября 2023 года. Грандиозный проект. Ассаламу алейкум. Добрый вечер, дорогие друзья. Это программа «Актуальная тема» на телеканале «Войнах». И министр экономического и территориального развития и торговли Чеченской Республики Рустам Шаптукаев. Маршал Рустам. Я знаю, что вы были участником данной выставки «Россия», которая и сегодня идет на ВДНХ в городе Москва. Были Дни Чеченской Республики. Ваши эмоции, ваши впечатления. Прошу, рассказывайте. Ну, во-первых, хотелось бы отметить, что это действительно по существу самое беспрецедентное мероприятие, организованное указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, которое собрало на одной площадке все регионы Российской Федерации. Все 89 субъектов, включая и новые территории. Поэтому был очень большой ажиотаж. На самом деле мы присутствовали и на днях других регионов, и хотелось бы похвастаться, что День Чеченской Республики, День нашего региона, вызвал массу бурных и прекрасных эмоций у всех участников, у всех посетителей нашего Дня региона в рамках площадки, проводимой на ВДНХ. Большой ажиотаж был. Желающих посетить те или иные мероприятия, которых мы проводили массу в этот день, было очень много заявляемых, но, к сожалению, мест для всех предостаточно не было, и некоторым приходилось даже смотреть из-за стенок на происходящие мероприятия. Больше и больше заинтересованных в происходящем в Чеченской Республике. Желающих посетить наш регион тоже кратно возрастает благодаря такого рода мероприятиям, где мы на нашей экспозиции в рамках выставочного стенда, который мы организовали на площадке выставки, очень много желающих. Вот даже в сравнении с соседями нашими, скажем так, на площадках форума указанной выставки, мы наблюдали кратное посещение людей, нежели на другие стенды. Даже не в обиду нашим соседям. Это большой павильон был, 75-й, насколько я помню. Да, 75-й основной павильон. И помимо того, что и, соответственно, взрослые люди хотели посетить наш стенд, большое желание было и у детей тоже, что нас радовало особенно. То есть те экспозиции, те мероприятия, которые мы задумали и реализовали на площадке стенда нашего, они пользуются просто колоссальным интересом, колоссальной востребованностью. Ну и, конечно же, мы придали изюминку нашему стенду тем, что оно у нас отображало и национальный дух, патриотизм чеченского народа. Вот я хотел вас спросить, чем привлекали гостей? Что мы представляли там? Вы знаете, благодаря тому, что наш уважаемый глава Рамзан Ахматович Кадыров, Герой России, задает темп всей команде, задает курс патриотизма, задает курс того, чтобы вся команда работала во благо наших жителей, нашего населения. Все условия, которые сегодня создаются, это именно исключительно для благосостояния наших людей, для процветания нашего региона и в целом, конечно же, Российской Федерации. Тут хотелось бы отметить, что именно вот это намерение, вот этот баланс, вот эта активность, которую нам придает координация нашим уважаемым главой, она обладает такой магнетической способностью, и мне кажется, это люди и видят, к этому люди и тянутся, потому что сегодня в этой непростой складывающейся в общем мире ситуации найти то, что люди привержены к своей родине, любят свою родину, готовы защищать ее любой ценой,
это, конечно же, бесценно, и это, конечно же, притягивает множество людей. Тут мы отметили и то, что был выставлен стенд багги, как вы могли заметить, большим спросом, большой заинтересованностью людей это пользовалось. Вот желающих посидеть, посмотреть и потрогать. Никаких ограничений. Особенно, да, пофотографироваться на фоне или находясь внутри этого автомобиля было просто колоссальное количество. Также нами был представлен в рамках нашего стенда интерактивный тир. Тут, конечно же, очередь выстраивалась далеко за рамками нашего стенда. По 30-40 человек, желающих поэкспериментировать, скажем так, пострелять в интерактивном тире. Ну и, конечно же, презентация нашего инвестиционного потенциала на большом красочном экране. Был выставлен и электронное табло, где желающие могли сами в ручном режиме сенсорным экраном управлять и смотреть те или иные результаты, достижения, интересующие их направления нашего региона. И, конечно же, что придало особый вид нашему стенду, особую привлекательность нашему стенду, это же культурная выставка. То есть это и музейные экспонаты, и национальные костюмы, и многое-многое другое. Национальные блюда, я знаю, там были представлены. Пользовались успехом? Конечно же, особенно национальные блюда в день нашего региона, 10 декабря, мы сделали такого рода выставку и привлекли шеф-повара, где все желающие могли и наблюдать за процессом приготовления, и также, конечно же, испробовать наши лучшие и самые вкусные блюда. Конечно же, желающих и воспользовавшихся этим было очень много. Рустам, вот скажите мне, как министр экономики Чеченской Республики, все идеи наш регион смог донести до жителей нашей страны, что он хотел донести до них? Я скажу так, там, на выставке. Конечно же, нет. Конечно же, не все. Те идеи, которые сегодня есть и рождаются, и в том числе реализуются в нашем регионе, это колоссальное множество идей, колоссальное множество задач, и, конечно же, их невозможно представить в рамках одного мероприятия, одного выставочного стенда. Для этого желающие должны посетить нашу республику, посмотреть и сами убедиться в том, как это все реализуется. И, конечно же, мы и все органы исполнительной власти, и все муниципальные наши власти готовы сегодня и рассказывать, и показывать то, как мы сегодня все это реализуем. Поэтому в рамках, конечно же, одного мероприятия, всего того, что мы планируем, то, что мы реализуем, показать, к сожалению, будет невозможно. Но все-таки наш стенд, наш день, он был в рейтинге. Наш день был самым потрясающим, самым привлекательным, и мы это слышим от всех приглашенных участников, которых было очень много, и которые остались с очень хорошими впечатлениями, которые отмечали непосредственно, что День Чеченской Республики, все мероприятия, которые были намечены нами на этот день, они прошли просто на самом высоком уровне. Какие отзывы, что говорили? Вот мы сейчас... Посетители, гости. Да. Посетители, конечно же, были в легком недоумении от происходящего, от того уровня и качества предоставляемых нами мероприятий, показанных нами, и говорили о том, что они никогда в жизни не ожидали, что такое может быть в Чеченской Республике, что такого рода богатый потенциал. То есть мы выставлялись с раннего утра. Первая проходила у нас презентация нашего уважаемого Джамбулата Умарова. Было рассказано в докладе об деятельности Академии наук. И дальше мы уже активизировались и в туристическом направлении, и в гастрономическом открытии нашего. И был очень красочный доклад об экономических достижениях, об планах в экономической сфере,
культурная программа, развлекательная программа, розыгрыши билетов, туров в Чеченскую Республику. На самом деле было очень Цель впечатляюще. оправдала средства, как говорится. Безусловно. Это хорошо. И тут у меня тогда к вам вот такой вопрос. Как вы на сегодняшний день оцениваете экономический потенциал Чеченской Республики, если все это связать нашей выставкой с Днем Чеченской Республики там, на ВДНХ? Связать, конечно же, мы можем достижения, которые мы сегодня наблюдаем в экономической сфере нашей республики, и то, с каким успехом у нас проходит выставка с дня ее открытия, с 4 ноября. И, конечно же, День Чеченской Республики. Мы видим тот ажиотаж, который складывается вокруг нас. Мы видим, что не то, как я, будучи министром экономики, могу рассказывать про наши успехи, а именно цифры, которые никогда не лгут, статистические данные. Это рост по всем основным видам показателей экономической деятельности, и сельское хозяйство, и промышленность, и строительство. То есть по всем направлениям мы видим динамичный рост. Помимо этого, на сегодняшний день в республике реализуется ряд масштабных инвестиционных проектов, которые мы с вами знаем благодаря авторитету Рамзана Ахматовича Кадырова, полностью поддержаны на федеральном уровне. Это и аэропорт Грозный, и уже завершенный и введенный в эксплуатацию завод по производству строительных материалов, и то, как сегодня активно привлекаются инфраструктурные бюджетные кредиты на инвестиционные проекты Чеченской Республики. Одним из самых важных, хотелось бы отметить, это модернизация цементного завода, куда мы привлекли в текущем году более 4 миллиардов рублей, и аналогичная сумма у нас предполагается к привлечению в 2024 году. Поэтому ряд уникальных и перспективных проектов сегодня реализуется, и то, чтобы увязать это с теми мероприятиями, которые, вы сказали, проходят в рамках выставки «Россия» на ВДНХ, конечно же, много параллелей в том плане, что наши результаты, наши достижения люди могут там наблюдать и действительно подтверждать и удивляться тому, что делает сегодня. Мы смогли донести вот это все там. К сожалению, всего донести Я понимаю, не всего сможем. нет, но в основном смогли, чтобы большую люди часть поняли, смогли, что Чеченская Республика развивается в экономическом, социальном. Конечно, конечно. Вот это самое главное. А тут мне скажите, а вот как думаете, на сегодня мы можем говорить про экономический рост? Может, некоторым это и не понравится, я бы так сказал. Про экономический рост в регионе вот на фоне санкций СВО. Кто-то может сказать, да это неправда. Вот мы можем об этом говорить, про рост экономический? Вы знаете, действительно, мы не то что можем говорить, а как мы отметили чуть ранее, об этом говорят цифры, об этом говорят растущие, динамично отражающий рост показателей экономики не только по Чеченской Республике, но и в целом по Российской Федерации. По открытым статистическим данным все эти показатели мы можем наблюдать и видеть рост. Поэтому санкции на сегодняшний день дают только обратный эффект для их авторов этих санкций. Они думали, что рухнет экономика Российской Федерации и придут просить. Но с рукой не пошли и не пойдем. Да, Протянуты. конечно же, не пойдем и будем. Динамика развиваться. есть. Динамика абсолютно есть. Как вот вчера буквально отметил и президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин на коллегии Минобороны России, что в первую очередь, конечно же, нужно развивать реальные секторы экономики, промышленность, без чего все остальные сферы у нас будут постоянно нуждаться в этом. Поэтому основной акцент, конечно же, будет делаться и делается уже на реальный сектор экономики, на промышленность. И я думаю, в этом направлении дальше. Это у нас основные факторы? Конечно. Хорошо, мы вас услышали. И все-таки одним из важных факторов развития экономики рост инвестиций. Или я не прав?
Само собой разумеющееся, конечно, что благодаря развитию реального сектора экономики автоматически происходит и рост инвестиций. Правильно. Тут, соответственно, мы говорим об одном и том же, и даже не параллель, а прямая связь, скажем так. И на что мы можем рассчитывать в этом вопросе конец года, каким он у нас был, год уходящий? Вы знаете, в рамках федеральных поручений создана система под названием «Газуправление». В данном, скажем так, в данной программе сегодня аналитический центр при правительстве Российской Федерации наблюдает рост всех показателей, отслеживает исполнение поручений по всем регионам. И тут выставлены планы на 2023 год, которые мы заблаговременно уже выполнили. Непосредственно по объему инвестиций в основной капитал мы перевыполнили свой план на текущий 2023 год. И, к сожалению, пока данные официально не опубликованы, но мы немножко забежим вперед. Иногда можно. Да, немножко Иногда забежим вперед и озвучим, что мы на сегодняшний день перевыполнили план. Точные цифры мы сможем с вами назвать после того, как их опубликуют официально. Но главное, мы перевыполнили. Вот это Абсолютно самое главное. А мы привыкли верить нашим министрам, кстати говоря. Спасибо большое. Смотрите, хороший разговор с вами сегодня получился. Давно хотел с вами встретиться. К сожалению, время эфира нашего заканчивается. И мой последний вопрос. 23-й год он уходит. Наступает 24-й год. Планы развития социально-экономической ситуации в Чеченской Республике на будущее. Прошу. Не может быть такого, что вы уже об этом не думали и чтобы у вас не было каких-то планов. Конечно же, вы абсолютно правы. У нас ряд намеченных целей, которые мы себе поставили на текущий, уже будущий 2024 год. Тут, во-первых, хотелось бы отметить, что мы активно сейчас ведем работу над тем, чтобы перейти к новой фазе реализации мероприятий по особой экономической зоне. Как известно, мы завершаем и инфраструктурную часть, ведется работа по и энергообеспечению, и коммуникации остальных, и водоснабжения, водоотведения. Уже установлен и таможенный пост, и основное здание аппарата управляющей компании создано. Поэтому мы на сегодняшний день имеем уже 7 резидентов особой экономической зоны, которые также приступили к начальной фазе своей работы, это возведению своих зданий и сооружений на территории особой экономической зоны, Грозной непосредственно. Также мы планируем перейти к более активной фазе с начала 2024 года. Параллельно с особой экономической зоной Грозный мы ведем также активную работу по развитию особой экономической зоны туристско-рекреационного типа всесезонного горнолыжного курорта Видучи. Сегодня есть очень хорошие перспективы на то, что да, мы в текущем году сталкивались с рядом сложностей. Это в связи с тем, что был рост цен на оборудование, электромонтажное оборудование, основные моменты, но благодаря поддержке Рамзана Ахматовича на федеральном уровне нас услышали, и соответствующие суммы были дофинансированы на удорожание оборудования. Тут тоже утвержден график по реализации мероприятий особой экономической зоны Видучи, который утвержден Рамзаном Ахматовичем и федеральными органами исполнительной власти. Мы двигаемся в рамках указанного графика. Ведутся и строительно-монтажные работы, и проектные работы параллельно. И тут мы будем активно помогать реализации этого проекта. Мы идем только вперед. Ни шагу назад, конечно. Ни шагу назад, только вперед. Спасибо. Спасибо, что пришли, ответили на наши вопросы, высказали свое мнение. Рустам, у вас есть возможность, как-никак, Новый год скоро, поздравить наших жителей Чеченской Республики, граждан России с наступающим Новым годом. Прошу, камера ваша. Хотелось бы обратиться
первую очередь и поздравить нашего уважаемого главу Рамзана Ахматовича Кадырова с наступающим Новым годом, всех своих коллег, всех наших жителей Чеченской Республики, также гостей, посещающих наш регион, чтобы Новый год принес только счастье, радость, здоровье и много-много улыбок. Также, пользуясь случаем, в связи со своей профессиональной деятельностью, хотел бы обратиться также к нашим партнерам и людям, желающим реализовать тот или иной бизнес в Чеченской Республике, что сегодня условия для реализации своего дела на территории Чеченской Республики одни из самых лучших созданы благодаря Рамзану Ахматовичу Кадырову. Экономика региона развивается, малый, средний бизнес также развивается, поэтому мы всех приглашаем в Чеченскую Республику. Самое безопасное ведение бизнеса, поддержка от всех органов исполнительной власти, что при вашем посещении мы вам, конечно же, докажем. И желаю всем удачи. Спасибо. А на сегодня это все, дорогие друзья. Это была программа «Актуальная тема» на телеканале «Войнах». И министр экономического, территориального развития и торговли Чеченской Республики Рустам Шаптукаев. И напоследок, дорогие друзья, я присоединяюсь ко всем поздравлениям нашего дорогого гостя. Я надеюсь, он будет не против. С наступающим Новым годом вас, друзья. И самое главное, не болейте, будьте здоровы.